Дело. Здесь можно наловить вдоволь рыбы.
Тело осквернили с невиданной яростью. Какой бой унес тебя? Убийца лишит нас чести. Какой король? Я не слу... Всем, кто сюда, постигнет одна участь. Я разорву тебя! Тело осквернили с невиданной яростью. Осмотрись вокруг. Thank you.
Покажи мне все. Oh.
Yeah!
Мерзкие, гадкие крысы! От моих деток, моих кошечек! Уходи, Дан, уходи! Прочь, крысы! Скверная земля? Эти крысы! Я все перепробовал. Щелок лил, ловил саранчу, нанял детей убить крыс. Увы, меня спасет лишь чудо божье. Да, эти твари губят твои посевы. Но боги не спасают от крыс. Ха, ваши языческие боги. Я лишь хочу накормить свой шир и избавиться от крыс. Чтобы это сделать, нужны их природные враги. Мои посевы... За что мне столько вредителей? Прочь! Прочь! Прочь от моей тверди! Я думаю, твое кошачье войско должно исполнить свою судьбу. Ты Фрея Болот! Что? Какая Фрея? Та сволочь, что пыталась съесть мою кошку-королеву? Нет, похожая на тебя богиня, у которой могучие кошки. Покажешь мне своих? Да, у меня могучие кошки, а я их богиня. Хочешь, возьми этот ключ и посмотри сама, мои деточки. Давайте, бегите к посевам. Ну же, на битву! Похоже, я и вправду, как эта Фрея. Мне нужно выпустить моих воинов. Кошки священны, они поддерживают равновесие. Благодари Фрею, а крысы уйдут. Не думал, что мяуканье может быть так приятно. Вот ключ, можешь взять что-нибудь из моего дома.
Бдительная тут стража. Там стряслось. Ugh!
сдохни! Вместе мы справимся, друзья. Делай, как я. Сегодня с нами. Не сбежишь, сина трусливая!
пришел твой конец. Все вместе! Отвлеку врага!
этим и справимся, друзья. Thank you.
Сюнин, укажи путь. Hmm.